الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
المستقيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्हम्दुलिल्लाह इस साल फिर अल्लाह ताला के फजल से यूके का जलसा सालाना अपनी तमाम तर बरक़ात के साथ और शुक्र के В этом году снова по милости Всевышнего Аллаха прошла Джальса Саляна Великобритании, сопровождаемая благословениями и еще больше раскрывая для нас суть благодарности, завершилась в прошлое воскресенье. И каждый участник видел и ощущал проявление милости Всевышнего Аллаха. И эти милости Всевышнего Аллаха видели и те, кто участвовал в Джальсе, и те, кто смотрел за ее ходом по MTA International, и кроме этих двух групп людей, примерно 100 тысяч людей наблюдали за событиями на Джальсе по интернету. Безграничной милостью Всевышнего Аллаха является то, что благодаря этим новым технологиям, где бы ни находились люди в мире, они могут смотреть и слушать выступающих на Джальсе, и это является безграничной милостью Всевышнего Аллаха. После завершения Джальсы до сих пор продолжается процесс получения писем с впечатлениями от прошедшей Джальсы и с поздравлениями. Ежедневно, говорит Хузур, ко мне приходит много писем, и многие люди пишут мне: находясь очень далеко от вас, мы физически ощущаем, что мы тоже участвуем в этой джальсе, и после завершения джальсы мы ощущаем грусть. Ахмадийский мир является удивительным миром, искренность и преданность которого уникальна. И его искренность и преданность оказывают влияние на других людей. Сейчас, говорит Хузур, я расскажу о некоторых впечатлениях некоторых гостей Джальсы. Некоторые уважаемые гости делятся своими впечатлениями с трибуны. В этих впечатлениях вы услышали примеры того, как Всевышний Аллах проявляет авторитет и влияние общины в мире. С мирской точки зрения Ахмадийская община кажется слабой, но благодаря единству и прочной связи с Ахмадийским халифатом влиятельные и уважаемые люди со всего мира говорят, что они гордятся участием в Джальсе и благодарят за это общину. Ну, как бы то ни было, было много и таких гостей, которые участвовали в работе Джальсы, но не имели возможности поделиться своими впечатлениями с трибуны собрания. Были и те, кто поделился своими впечатлениями, а о тех чувствах, которые испытало их сердце, они написали позже. И эти впечатления очень искренние, они искусственные. Например, в нашем собрании принял участие главный судья Верховного суда Бенина. Он поделился своими впечатлениями на Джальсе.
Он также является председателем Ассоциации Верховных Судов франкоговорящих стран. В эту ассоциацию входит 58 стран. Он был также министром своей страны. Он выражает свою благодарность работникам, волонтерам Джальсы следующими словами. Прежде всего я благодарю тех юношей и детей, которых я видел работающими с искренностью и любовью днем и ночью. Я видел, как они при этом излучали улыбки, и на таком большом мероприятии я не видел ни одного неприятного события, и это произвело очень благоприятное впечатление. Джальса явила высокий пример дисциплины и порядка, я уезжаю после Джальсы наполненным искренностью и духовностью. Этот высокий пример искренности и духовности является уникальной особенностью Ахмадията. Приезжая сюда и увидев эту высокодуховную атмосферу, я горжусь тем, что являюсь мусульманином. Он сказал, что несмотря на большое количество участников, вся джальса прошла очень организованно. В этом собрании приняли участие люди, представляющие многие народы Великобритании, иностранных государств, которые занимают высокое положение в своем обществе. Все выступления на джальсе были очень хорошими, и после того, как он после завершения джальсы прибыл в свою страну Бенин, то в аэропорту в зале для VIP-персон он поделился своими впечатлениями от джальсы перед представителями средств массовой информации, и эти впечатления были опубликованы в местных СМИ. Он сказал, что Ахмадийская община создала свой город в пригороде Лондона с площадью 120 акров, 48,6 гектаров. Но он ошибся, на самом деле площадь этого участка земли составляет 208 акров, 84,2 гектара. Одним словом, он сказал, что Ахмадийская мусульманская община на пустом участке земли возвела свой город, в котором было создано все, что необходимо для жизни. И мы видели там юношей, детей и других людей, которые организовывали все это и прилагая большие усилия. Я никогда в жизни раньше не видел такую высокоорганизованную общину, наполненную чувством служения гостям. Если какой-то гость нуждался в чем-то, то его нужда сразу же удовлетворялась. И даже если гости рассказывали о своих нуждах тому волонтеру, который не имел к этому отношения, то он сразу связывался с тем отделом, который отвечал за это, и потребность гостя быстро удовлетворялась. Затем он говорит, что во время выступления имама Ахмадийской мусульманской общины я не видел ни одного разговаривающего человека. Все участники собрания очень внимательно слушали все выступления. В собрании принимало участие более 31 тысячи людей, но во время выступления стояла полная тишина. Это произвело на меня удивительное впечатление, и я никогда не смогу этого забыть. На этой пресс-конференции он сказал: после окончания джальсы и гости начали расходиться, я нигде не видел никакой толкучки, люди выходили из палатки очень спокойно и миролюбиво. Если кто-то случайно кого-то задевали локтем или наступали на ногу, то сразу просили прощения. Люди извинялись друг перед другом за самые незначительные вещи. Я никогда в своей жизни не видел такого. Далее он сказал: все 31 тысяча участников джальсы жили вместе, и все вместе они питались. И все было организовано очень хорошо. В джальсе приняли участие очень образованные люди и министры. Это является доказательством того, что Ахмадийская община является общиной образованных людей. Я снова говорю, что наша страна может развиваться только благодаря служению Ахмадийской мусульманской общины. Я говорю не только своим людям, но и всему исламскому миру. Учитесь миролюбию и терпению Ахмадийской мусульманской общины. Мне известны некоторые случаи противодействия Ахмадийской общине, и я говорю людям Бенина: оставьте это противодействие и учитесь у них исламу. В этом месте я хочу сказать о том, что в некоторых районах Бенина общине оказывается очень сильное противодействие. В тех районах, где община быстро развивается. Далее он сказал: у халифа Ахмадийской общины есть только одно желание, чтобы в мире повсюду установился мир. Потом он сказал: я видел, как участники джальсы выражали свою любовь к халифу общины и как он их любит. И я видел людей со слезами на глазах, выражающих свою любовь к своему халифу.
Это был для меня такой удивительный духовный опыт, который я никогда не смогу забыть. В джальсе принимала также участие госпожа Пресс из Буркина-Фасо. Она является председателем комиссии по электронным и печатным средствам массовой информации. Она дважды занимала пост государственного министра в своей стране. Кроме этого, она 14 лет служила в должности посла своей страны в Италии и Австрии. Она также была представителем своей страны в ООН. Она сказала: «Участие в этом духовном собрании было первым случаем в моей жизни. Я была представителем своей страны в ООН, и там я видела представителей многих стран. Но в этом собрании приняли участие представители более 80 стран, и все вместе они словно составляли жемчужное ожерелье. Я не видела никакой разницы между людьми с черной и белой кожей, между людьми, говорящими на французском и английском языках. Каждый мусульманин Ахмади выражал любовь к своему халифу, независимо от цвета своей кожи и своего происхождения». Далее она сказала: «Каждый человек принимал участие в джальсе с единственным намерением установить связь с Богом. Казалось, что все участники собрания были и гостями и проявляли гостеприимство. Каждый человек, и мужчины, и женщины, и молодые, и пожилые, были готовы проявить гостеприимство, и их любовь не была показной, а выходила из самой глубины сердца». Далее она сказала: «Для меня показалось удивительным разделение мужчин и женщин. Я подумал, что здесь к женщинам относятся так же, как и другие мусульмане. Но когда я провела время вместе с этими женщинами, мое мнение изменилось. Я видела, что женщины фотографируют женщин, женщины ведут видеосъемку, женщины встречают гостей, женщины раздают пищу. Короче говоря, женщины занимались всеми видами работы. И правда является то, что хиджаб не лишает женщину свободы. Если кто-то не верит в это, пусть он придет сюда и посмотрит на мусульман Ахмади». Далее она сказала: «Когда я была в офисе имама Ахмадийской общины, то я была удивлена тем, что он очень маленький, и как он может быть духовной осью мира». Далее она сказала: «Я имела возможность слушать выступления имама общины, сидя в мужской палатке, и когда он входил, все люди очень спокойно и с большим уважением вставали. Картина этого стоит перед моими глазами. Я не видела проявления такого уважения даже к президенту какой-либо страны. Тысячи людей, включая детей, пожилых людей и юношей, слушали эти выступления. Люди сидели очень спокойно и молча, словно статуи. Проявление такого глубокого уважения и почтения было отдельным и уникальным опытом в моей жизни». В джальсе принял участие министр внутренних дел и иммиграции Сьерра-Леоне господин Дауда. Он сказал: «Будучи министром, я посещаю многие страны, я объездил весь мир и принимал участие в больших конференциях, но до сегодняшнего дня я не видел такого замечательного собрания, которое отличается от других собраний любовью, братством и духовностью». На собрание из Сьерра-Леоне приехала наша уважаемая гостья по имени Муса Дамибо, являющаяся главным судьей Верховного суда. Она сказала: «Джальса была очень хорошо организована. Каждое отделение, включая отделы гостеприимства, транспорта, безопасности, связи и другие, выполняли свои обязанности наилучшим образом. Это собрание является очень важным способом, формой сокращения расстояния между разными обществами для их объединения. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, сделал братство основой ислама. Все выступающие выступили с очень хорошими докладами. Они были такими, что все слушатели не снимали с ушей наушники». Далее она сказала: «Во время джальсы все люди искренне жертвовали ради друг друга, не желая получить что-то в ответ. Они не только служили вам, но очень ясно ощущала, что они принимают гостей с большим уважением и почтением». Далее она рассказала: «У всех служителей и волонтеров на лице была естественная улыбка, которая являла собой проявление лозунга «Любовь ко всем, ненависть ни к кому». Затем еще один гость из Кот-д'Ивуара, бывшего Аврикоса, уважаемый господин Тори Али.
судья Верховного суда, до этого долгое время работал в Министерстве культуры в качестве директора одного из отделений. У него есть большой интерес к религии и любовь к чтению религиозных книг, он ежедневно читает священный Коран. В гостинице, в которой он остановился в дни джальсы, он ежедневно совершал утреннюю молитву и дополнительные молитвы. На джальсе он спрашивал у людей, когда наступит время молитвы, чтобы не опоздать на коллективные молитвы, совершаемые здесь. Когда в начале джальсы декламировалась поэма Хадрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, в его глазах от переполнявших его чувств появились слезы. Позже он сказал, что слова Обетованного Мессии, алейхиссалам, проникли ему прямо в сердце. Когда я слышал слова об истинной богобоязненности, то поймал себя на мысли, что во мне этого нет, и из-за этого я не мог сдержать свои слезы. После завершения джальсы он сказал, на протяжении этих 3 дней джальсы я был словно совершенно оторван от материального мира и полностью погрузился в духовный мир, полный наслаждения. Я был полностью свободен от всех мирских дел. Сейчас я снова вернулся в этот мир и звоню своим родственникам. Вот таким было состояние гостей джальсы. Высокодуховная атмосфера джальсы оказывает на них свое влияние. Далее он сказал, о нас очень хорошо беспокоились, и у нас не хватает слов, чтобы выразить свою благодарность. Один наш уважаемый гость из Конго, бывший советник президента страны и в настоящее время являющийся лидером своей партии СРСТ, и также он является одним из кандидатов на президентских выборах. Он приехал на джальсу во 2-й день и принял в ней участие, и был в числе гостей на приеме, организованного Табширом, Вакилю Табширом общины. У нас с ним состоялась короткая встреча, на которой он сказал, что он не был знаком с Ахмадийской общиной, но приехав сюда, он своими глазами увидел джальсу и услышал выступление халифа общины. До приезда сюда, говорит он, я встречался с вашими противниками и читал их книги. И сегодня честно могу сказать то из тех вещей, которые я тут видел и слышал в выступлениях вашего халифа. Мне стало ясно, что у ваших противников отсутствует правдивость, а с другой стороны, те пути, которые указывает и о которых рассказывает ваш халиф, не оставляют у мирских лидеров никакого иного выхода, кроме того, чтобы признать духовную власть вашего халифа. Когда человек входит в Хадикатуль-Махди, сад Махди, его взору представляется удивительная картина созданного за короткое время целого ахмадийского города. И появляется мысль, неужели здесь собралась вся Англия? Здесь работает 3-4 тысячи человек, и когда ему сказали, что все они работают в качестве волонтеров, он сказал, для меня все это очень удивительно и превосходит уровень моего мышления, не могу даже себе представить это. Далее он сказал, на таком мероприятии я не видел ни одного полицейского. Он разговаривал с некоторыми работниками джальсы, и когда он узнал, что некоторые из них занимают высокое положение в обществе и занимаются самыми простыми видами работы и спят на полу, он сказал, я никогда в своей жизни не видел такого уровня порядка и повиновения. Никто не сможет победить вашу общину. Далее, говоря о моем выступлении, говорит Хузур, во 2-й день он сказал, это выступление произвело на меня неизгладимое впечатление, о котором я не могу поделиться. Я встречался со многими большими политиками мира и принимал участие в больших конференциях, и дай Аллах, чтобы мы, политические лидеры, также могли делиться со своими людьми произошедшими за год событиями и боялись больше понимания между правительствами и людьми. И боялись того, чтобы было больше понимания между правительствами и людьми, но это является непростым делом. Он сказал, я видел его стоящим на трибуне в течение 2 часов и спокойно и ясно рассказывающим о событиях, произошедших в общине за год. Это является очень большим делом. Сегодня в присутствии 30 тысяч человек я слушал вашего халифа, и ни один человек не осмелился разговаривать во время выступления. Насколько удивительным является то, что когда во время своего выступления ваш халиф сделал непродолжительную паузу, стояла полная тишина, и когда я посмотрел в зал, то не увидел ни одного человека разговаривающим.
Взгляды всех людей были направлены в сторону трибуны, с которой выступал халиф общины. Эти взоры я не забуду никогда в жизни. Я никогда в жизни не слышал и не видел такого уровня повиновения и порядка. Один наш гость-африканец, который долгое время уже живет в Бельгии, уважаемый господин Мантаиб Ибрагим, познакомился с общиной через спутниковый канал MTA International. Для гостей из Европы была установлена отдельная палатка, но он, несмотря на это, ходил принимать пищу в общую палатку. На него очень большое впечатление произвело участие в международном баяте и другие выступления халифа общины. По милости Всевышнего Аллаха, дав обет верности, он вступил в лоно Ахмадийской общины. Еще один гость из Бельгии тоже принял участие в джальсе, уважаемый господин Санинов. Он является членом нигерийской общины в Бельгии. Эта община имеет свой центр, и она отправила на джальсу своего представителя. Они это сделали по той причине, что люди обращают свое внимание к ахмадийской мусульманской общине и вступают в нее. 22 человека из этой общины принесли обет верности на джальсе Салана в Германии. По этой причине количество членов этой общины в их центре в Брюсселе уменьшается. По милости Всевышнего Аллаха люди входят в ахмадийскую общину. Руководители этой общины отправили этого своего представителя, чтобы он посмотрел и узнал, что это за мусульманская община, в которую входят их люди, оставляя их общину. По этой причине этот господин приехал на джальсу с целью найти ошибки и недостатки у ахмадийской общины. Чтобы, вернувшись обратно, он смог рассказать людям, что у общины, в которую вы входите, есть такие-то неправильные верования и недостатки. Этот господин внимательно слушал все выступления на джальсе, и вечером он беседовал с богословами общины на различные темы, которые принесли ему утешение. Он имел также возможность побеседовать со мной, говорит Хузур, короткое время. Во время этой беседы он сказал: «За все время джальсы я не увидел и не услышал ничего неисламского. И ваши выступления оказали на меня очень большое влияние, и я очень доволен своим участием в джальсе. Ваша джальса является очень необыкновенным событием, и я нахожусь под большим впечатлением от проявления примеров любви, искренности волонтеров и служителей джальсы». Президент Ахмадийской общины Таджикистана, уважаемый Иззат Аман, впервые получил возможность принять участие в джальсе Салана, а возможно и не в первый. Он говорит: «Я хочу поделиться своими впечатлениями от джальсе Салана. То, что я увидел, невозможно выразить словами. Единственные слова, которыми можно описать то, что я увидел и которые приходят ко мне в голову, это поистине настоящее чудо. Никакие другие слова не приходят ко мне в голову. Сердца участников джальсы наполнены любовью к халифу времени и хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, и эта любовь заставляет их служить общине днем и ночью. В эти несколько дней джальсы Салана я не видел никакого беспорядка. Уровень всей организации собрания был очень высоким. Далее он говорит: «Я уверен, что тысячи людей, увидев эту джальсу Салана и услышав эти слова, сказанные на ней, станут производящими в себе святые изменения. Дай Аллах, чтобы так и произошло». Одна женщина из Татарстана также получила возможность принять участие в джальсе. Она говорит: «Меня переполняет чувство благодарности прежде всего к Аллаху, затем к халифу и ко всем тем людям, которые принимали участие в организации джальсы Салана. Меня восхитило то, с какой любовью и с каким гостеприимством встречают людей из разных стран мира. Я впервые приняла участие в джальсе Салана. Раньше я видела ее по телевидению. Когда я была на джальсе Салана, у меня было такое чувство, что я погрузилась в атмосферу одухотворенности, любви, мира и добра. Такое ощущение, что я очутилась в своей большой и сплоченной семье, где царит любовь к Всевышнему Аллаху и святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям.
कि मैं अपनी एक बड़ी और मुत्तहिद फैमिली में हूँ Хазрату Мирзе Гуламу Ахмаду, алейхиссалам. और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा Любовь, забота и уважение между членами общины. के आशिक सादिक हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद अलैहिस्सलाम से मोहब्बत Я счастлива, जहाँ अफराद जमात что я член Ахмадийской общины. और इज्जत के जज्बात एक दूसरे के लिए रखते हैं मैं बड़ी ही खुशकिस्मत हूँ И на следующий год, जमात से ताल्लुक़ रखती हूँ иншаллах, я хочу привести का ऐसा गहरा असर है на Джальсу Салана यह है कि अगले साल जैसे सलाना पर मैं अपने всех своих детей लेकर आऊंगी इंशाल्लाह и маму. तुर्कमेनिस्तान से एक दोस्त शामिल हुए Один наш гость कहते हैं कि из जलसा Туркменистана, होना हमारी खुशनसीबी थी अल्लाह का принявший हम इस जलसे से इस हद तक участие в Джальсе Салана, сказал: इन जज्बात को участие в Джальсе Салана является счастьем для нас и милостью Всевышнего Аллаха. कहा जा सकता है Эта джальса принесла нам такую пользу, इस्लाम के बारे में о которой невозможно рассказать словами. अल्लाह ताला Если говорить кратко, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम эта джальса освежила наши знания об исламе वसीम अलैहिस्सलाम и увеличила нас в поминании Всевышнего Аллаха и Хазрата Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам, हमें इसमें ज्यादा किया है а также в соответствии с учением Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, увеличила нашу любовь к братьям и сестрам и укрепила основы нашей веры, и также увеличила в нас терпение. तो ये नए Это те наши новообращенные мусульмане Ахмади, которые развиваются в вере и искренности. चिली से एक नौजवान दोस्त Один наш гость из Чили, юноша по имени Кайфель Торе, जलसे में शामिल हुए पहली बार आए थे впервые जलसा सालाना यूके में शमूलियत मेरे लिए принявший участие в джальсе, сказал: अगरचे मेरे वालिद मिस्री मुसलमान थे मगर वालदा चिली से थी участие в джальсе Салана в Великобритании стало для меня причиной духовной радости и удовольствия. बिल्कुल मायूस हो चुका Хотя мой отец был мусульманином из Египта, но моя мать была из Чили. Тот ислам, которому меня учил мой отец, меня в детстве я забыл, и у меня уже не было никакой надежды научиться исламу. Уже несколько поколений этой семьи живет в Чили. मुझे अहम Далее он говорит: в Чили один миссионер Ахмадийской общины раздавал брошюры, и я встретился с ним. Он познакомил меня с Ахмадиатом, истинным исламом, и я принес обет верности. ज्यादा ईमान का बायस है И теперь участие в джальсе Салана стало причиной हकीकी मुसलमान यकीन का увеличения моей веры, जज्बे के साथ वापस जा रहा हूँ कि अपने и теперь я считаю себя истинным мусульманином, पनामा и я возвращаюсь в свою страну मिस्तू साहब с намерением проповедовать Ахмадиат в своей стране. पनामा की जलसे में इस दफा पहली Один наш новообращенный гость из Панамы, уважаемый Данте Ансту, के जलसे में बहुत कुछ सीखा इस जलसे में शमूलियत करके मेरे ईमान приехал из Панамы. जो भाईचारे Это был первый год джальсе из Панамы. Он сказал: इस्लाम में कहीं नहीं देखा благодаря участию в джальсе моя вера увеличилась. दिल को तसल्ली हुई है Нигде в исламе я не видел такого братства, которое я увидел здесь. कबूल करने की Я получил полное удовлетворение приездом сюда, и мое сердце обрело успокоение. रखने वाले अफराद Я горжусь тем, что Всевышний Аллах даровал мне честь принять ахмадийский ислам. कौम से था इनसे ईमान अफरोज Во время джальсы я имел возможность встречаться с людьми из разных стран, и слушая о событиях из их жизни, связанных с верой, моя вера возрастала. जलसा में एक बहुत बड़ी तादाद शामिल И я обещаю, что, вернувшись к себе на родину в Панаму, बहुत बड़ी तादाद शामिल я буду призывать людей к ахмадийскому исламу. सबका एक ही दिल धड़क रहा है Далее он сказал: в джальсе приняли участие много людей в количестве 30 тысяч человек, но их сердца бились, как одно единое сердце. पार्लियामेंट सरकी और लेस साहब शामिल हुए कहते हैं मैं जमात अहमदिया की ईसाई हैं ये कि मैं Из जमात Гватемалы приехал уважаемый господин उनकी बाहमी Серпиульс, और член национального парламента Гватемалы. जबान से बहुत मुतासर हुआ हूँ По вероисповеданию он христианин, и он сказал: я нахожусь под большим впечатлением от высокой нравственности ахмадийской общины и от любви и братства ее членов между собой, а также от их крепкой веры. करती है Я нигде в мире не видел такой любви. Организация общины достойна слов похвалы. रात थे Собрание общины वजह से सबका прошло замечательно и было примерной. खुशकिस्मत Я нахожусь под большим впечатлением организации общины. जापान से खातून Тот красивый облик ислама, लाई थी который представляет собой ахмадийская община, отличается от того, что представляют собой другие мусульмане. Хотя в джальсе принимали участие люди, представляющие разные народы и разные страны, но сердца всех этих людей бились как единое сердце. Я счастлив, что мне удалось принять участие в джальсе. Из Японии приехала наша гостья по имени
Венни Сакихару, являющейся профессором одного из японских университетов. Она знает английский и арабский языки. Она не мусульманка и очень довольна своим участием в джальсе. И на нее произвели очень большое впечатление встречи с мусульманами Ахмади и высокодуховная атмосфера джальсы. Далее она говорит, в то время, когда в Японии произошли разрушения в результате наводнения от цунами, ахмадийская мусульманская община служила человечеству, не делая различия между религиями и происхождением. Нет никакой разницы между верой и поступками членов ахмадийской общины. Они делают то, что они говорят. Мусульманин из Гвианы, уважаемый господин Манзур Надир, являющийся старейшим членом парламента и бывшим министром финансов и промышленности этой страны. В настоящее время он является советником президента Гвианы по политическим вопросам. Он также сказал, что находится под большим впечатлением от организации джальсы и от тех проявлений поддержки и помощи Всевышнего Аллаха Ахмадийской общины за прошедший год. Он принимал участие в работе джальсы на протяжении всех 3 дней. Из Бельгии приехала одна женщина, не мусульманка, по имени Эли или Мария. Она является специалистом по компьютерным системам. Она говорит, что она познакомилась с общиной благодаря одному местному мусульманину Ахмади, и дополнительную информацию об общине она получила на веб-сайте общины. Увидев ее интерес к общине, Ахмадийская мусульманская община Бельгии пригласила ее на Джалсу Салана в Великобританию. Она говорит, я приняла активное участие во всех программах джальсы и сблизилась с женщинами-мусульманками Ахмади из Европы. Она жила в джамия Ахмади, и однажды во время молитвы Тахаджуд она сидела одна и испытывала беспокойство, поскольку не умела читать намаз. Кто-то спросил ее, вы не умеете читать намаз? И она ответила, да, я не умею читать намаз. Услышавшая это, одна новообращенная мусульманка Ахмади научила ее совершать омовение и молитву. Первый день она была одета в джинсы и в рубашку, но когда в женской палатке она увидела женщин в мусульманской одежде, это повлияло на нее, и она сказала жене миссионера Бельгии, я хочу одеться в такую же одежду, поэтому эта женщина купила ей на базаре, работающей на джальсе, мусульманскую одежду, и она одела ее. Она сказала, на меня произвели очень большое впечатление выступления Хузура, на которых было рассказано о качествах богобоязненного человека и об истинном исламе. Услышав эти выступления, я приняла решение стать мусульманкой. Поэтому она приняла участие в международном баяте и принесла обет верности. После этого она встретилась со мной, и по милости Всевышнего Аллаха она была одета в очень скромную одежду. Вот таким образом высокодуховная атмосфера джальсы оказывает свое влияние на мусульман Ахмади и на гостей джальсы. Для человека с чистой природой нет иного выхода, кроме того, чтобы признать достоинство ислама и принять его. Но нашим противникам, которым прежде всех святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям, было приказано, услышав об имаме Махди алейхиссалам, признать его и передать ему его салам, это непонятно. Пусть Всевышний Аллах дарует им тоже разум. Посмотрите, насколько сильное впечатление произвело это все на гостей джальсы, особенно не мусульман. Гостеприимство, проявленное женщинами и детьми, пожилыми и молодыми волонтерами. Почти все гости отметили это. Вот это чувство служения в членах общины является молчаливым проповедованием. Ребенок, напоивший гостя водой и прошедший дальше, оказал такое влияние на гостя, что его сердце упало к ногам святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям.
Служение с радостью юноши, кормящего гостей. Юноши с радостью служащим людям на парковке. Также служение с радостью девушки, работающей в системе сканирования безопасности. Как было рассказано, все отделы женской организации организовали все очень хорошо и предоставили все удобства для гостей. Все эти служения делают их обретающими мольбы за ним мусульман Ахмади, и в то же время знакомит гостей не мусульман Ахмади с истинностью Ахмадията и делает их влюбленными в это красивое учение ислама. Поэтому, говорит Хузур, я благодарю всех волонтеров и мужчин и женщин, которые по сравнению с прошлыми годами выполняли свои обязанности наилучшим образом и выражая радость. В письмах участников впечатлениями о Джальсе, в которых они выражают мнение, что в этом году отдел, ответственный за парковку, работал очень хорошо. Молодые люди помогали людям парковать машину и с улыбкой на лице общались с гостями и просили у них прощения за малейшие неудобства. И они предлагали людям воду по причине стоявшей жары. Один из гостей пишет: «Я не был знаком ни с кем из работающих на парковке людей, но увидев проявление их высокой нравственности и улыбки, половина моей усталости и трудностей удалялись». Это и есть отличительный признак каждого мусульманина Ахмади, и каждый из нас должен проявлять высокую нравственность. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность всегда проявлять такую высокую нравственность. В этом году также очень хорошим был уровень гостеприимства для гостей общины. Студенты Джамия Ахмадия, юноши Вакфинау и девушки Вакфинау очень хорошо служили гостям Джальсы. Каждый гость хвалит их работу. Но каждый волонтер должен проанализировать свою работу и подумать о том, как можно ее улучшить в следующем году. В этом году на Джальсу приехала большая делегация арабских гостей в количестве более 110 гостей. И оказанное им гостеприимство было лучше, чем в прошлом году. Руководитель арабского отдела Великобритании и его заместитель были ответственными за гостеприимство гостями из арабских стран. И, машаллах, они работали очень хорошо. Да вознаградит их Всевышний Аллах. В этом году они служили лучше, чем в прошлом году. Я получаю много писем, говорит Хузур, от гостей Джальсы. Но общим из них является то впечатление, которое произвела на них выставка фотографий, организованной на Джальсе. Эта выставка оказывает большое влияние также и на мусульман Ахмади. Благодаря ей они узнают об истории ахмадийской мусульманской общины, и мусульмане Ахмади также узнают об истории, и она производит большое впечатление на гостей Джальсы. Отдел, отвечающий за питание гостей Джальсы, тоже работал лучше, чем в прошлом году. Людям понравились лепешки и мясные блюда. Но нашелся один человек, который выразил свое недовольство тем, что пища показалась ему недостаточно свежей, а также были такие-то недостатки. Но по мнению всех людей, которых я спрашивал о качестве пищи и в тех отзывах, которые мне пишут различные люди, я и сам несколько раз в разное время проверял пищу, и она не показалась мне несвежей. Но, возможно, кто-то подал ему несвежую пищу. Но я знаю этого человека, который написал мне об этом, и я знаю, что ему не нравится ничья работа, кроме своей собственной. Каждую работу он считает низкого уровня. Его следующие слова тоже свидетельствуют об этом. Он сказал, когда я работал на кухне в Германии, 4-й халиф обетованного Мессии сказал мне: если ты находишься, то мне не о чем беспокоиться. Не знаю, сказал он это или не сказал, но если даже он это сказал, то, услышав эти ваши тщеславные слова, он обязательно бы сказал, что берет свои слова обратно.
Каждый из нас должен избавиться от привычки критиковать других и восхвалять себя и проявлять тщеславие. Дела Ахмадийской общины не связаны с одним человеком и не зависят от одного человека. Это является достоинством общины, и многие гости хвалили работу волонтеров Джальсы как работу одной команды. И маленькие, большие работали все вместе и очень дружно, и все дела совершались на высоком уровне. Теперь, по милости Всевышнего Аллаха, здесь, в Великобритании, появились тысячи таких искренних волонтеров, что если одного человека отстраняют от работы, то 10 человек готовы занять его место. И вместо тщеславия они проявляют искренность и богобоязненность. Слово «мне» нужны люди, проявляющие искренность. И я молюсь за таких волонтеров. Я получил жалобы на некоторых волонтеров, и не только от гостей, но и сама молодежная организация почувствовала это, что некоторые, работающие в системе безопасности, иногда проявляли чрезмерную жесткость. Был случай, когда одного юношу сильно толкнули, и у него от этого толчка болел живот. Волонтеры должны заботиться о людях и следить за тем, чтобы таких случаев не было. Сдержанности и терпения особенно нуждаются волонтеры, работающие в системе безопасности. Без этого работать в системе безопасности невозможно. Поэтому молодежная организация общины в течение всего года должна отбирать по всей стране не только физически крепких, но и сдержанных и терпеливых молодых людей, чтобы в случае возникновения неожиданной ситуации они могли работать, проявляя сдержанность и терпение. В следующем году берите на эту работу таких людей. Я также получил предложение, и, возможно, оно в какой-то степени правильное, состоящее в том, что между мужским и женским шатром расположена палатка МТА, в которой расположены их офисы и система трансляции. Если по какой-то либо причине придется срочно покинуть мужскую или женскую палатку, то шатер МТА станет препятствием для этого. Поэтому должны быть свободны обе стороны палаток. Учет этого пожелания, кроме этого, принесет еще одну пользу, о которой они не написали, и которая состоит в том, что во время жары следует открывать обе стороны шатров для вентиляции. Женщина, приехавшая на Джальсу из Германии, сказала, что вся организация Джальсы была правильной, и система уборки была правильной. В туалетах и во всех других местах поддерживалась чистота, но в туалетах вместо сосудов для омовения были поставлены кувшины. Она сказала, что она может привезти сосуды для омовения из Германии или еще откуда-нибудь. Мы будем рады, если вы сделаете это, и по-моему, община Великобритании также примет ее предложение. Нужно также большое количество бумажных полотенец и баки для мусора должны быть большого размера. Еще одна жалоба состояла в том, что сразу после завершения джальсы в туалетах сразу не стало воды. В будущем организаторы джальсы должны позаботиться об этом. Короче говоря, по мнению гостей, кроме этих мелких недостатков, общий уровень организации джальсы в целом и все выступления и общая атмосфера джальсы, по милости Всевышнего Аллаха, была очень высокой. И все волонтеры и организаторы заслуживают благодарность. Да вознаградит их Всевышний Аллах. Молитесь за мусульман Ахмади в Пакистане. Завтра, 7 сентября, и наши противники с большой радостью и страстью отмечают этот день. В этот день, объединившись против Ахмадийской общины, они сделали реальностью пророчество одного из хадисов. Своим поступком они исключили Ахмадийскую общину из числа мусульманских общин. Это их дело.
Они очень с большим энтузиазмом и очень шумно отмечают этот день, проводят собрания, организуют шествия, выкрикивают ругательные слова в адрес общины и по отношению к Хадрату Обетованному Мессии алейхиссалам. И все это они делают якобы во имя печати пророков. В этом году они решили отметить это событие в течение целой недели и стараться достичь своих низких целей. Да накажет Всевышний Аллах тех людей, которые ради достижения своих низких целей порочат имя самого любимого Всевышним Аллахом человека, являющегося милостью всех миров и благодетелем всего человечества. На этой неделе снова в Карачи произошло 2 случая мученической смерти мусульмана Ахмади. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах создал средства свободы и облегчения для мусульман Ахмади в Пакистане. Сегодня будет прочитана заупокойная молитва по одному нашему уважаемому человеку из Ганы. И вместе с этим я возглавлю молитву Джаназа Гайб в отсутствии тел покойных по этим 2 мученикам. Поскольку тело умершего привезено к мечети, я выйду из мечети и возглавлю молитву Джаназа, а вы, стоящие здесь, выравнивайте свои ряды и читайте молитву за мной. Наш пожилой умерший друг из Ганы, Ада бин Юсуф, болел раком, и он скончался 3 сентября в возрасте 84 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он принес обет верности в 1956 году в возрасте 27 лет, и после принесения обета верности он оставил свою работу и начал проповедовать. Он проповедовал по всем районам Ганы и создал общины во многих местах. Он сыграл особую роль в активизации старых общин. Благодаря его активному проповеданию 1000 людей приняли ахмадийский ислам. Из-за его особой любви к проповедованию его называли в Гане Юсуфом проповедником. В 2003 году он приехал в Великобританию и продолжил здесь свою проповедническую деятельность. Особенно активно он проповедовал на радио «Голос Африки» и радио BBC. Он был также секретарем по проповедованию в своем районе. Он имел честь совершить хадж в 2001 году, и в 2005 году он имел честь принять участие в Джальсе Салана в Кадиане. Он был очень добрым, богобоязненным, соблюдающим все посты и молитвы, искренним человеком. Он имел глубокую связь с ахмадийским халифатом, наполненную любовью. Покойный был муфти, у него осталось 2 жены и 10 дочерей. Да возвысит Всевышний Аллах покойного степенями в раю, и ахмадийский ислам навсегда сохранится в его потомках. Имя первого мученика — уважаемый доктор Саид Тахир Ахмад, сын доктора Саида Манзура Ахмада из квартала Ланди, Карачи. Он обрел мученическую смерть 31 августа. Он принимал больных в своей клинике, и в это время 2 мужчин и 2 женщины под видом больных вошли в клинику, и один из них открыл огонь по господину доктору Саиду Тахиру Ахмаду. В него попало 6 пуль. Его супруга услышала звуки выстрелов, но не придала им особого значения, потому что в Карачи в настоящее время постоянно раздаются звуки выстрелов. Но их сосед, услышав эти звуки выстрелов, вышел из своего дома и увидел этих 4 убегающих людей. Он сразу пошел в клинику и увидел, что господин доктор лежит на полу в луже крови. Он сразу положил его в свою машину и поехал в больницу, где он не испил чашу мученичества по дороге в больницу. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ахмадият, истинный ислам, вошел в семью покойного мученика благодаря его деду, уважаемому Хакиму Фаля Иляхи, который имел честь войти в общину в период правления 2-го халифа обетованного Мессии. Его дед был родом из Талванди, области Гуджраваля. В 1970 году его дед переселился в Карачи. Во время мученической смерти покойному было 55 лет. Он закончил колледж
и получил диплом инженера-механика. Затем, после окончания университета в Карачи, он получил степень магистра, и затем в течение около 30 лет он работал на нефтеперерабатывающем заводе. И через 3 года он должен был выйти на пенсию. Покойный до своей мученической смерти имел честь служить в общине в качестве секретаря по призыву к Аллаху в квартале Ландхи, Карачи. До этого он служил в общине на разных должностях. Покойный был очень чистым и деликатным человеком. Он был очень миролюбивым человеком, встречающим всех людей с улыбкой. У него был широкий круг общения. Он был очень уважаемым человеком в своем районе. После его мученической смерти многие люди из его квартала пришли в его дом, чтобы выразить свои соболезнования. Он имел очень хорошие отношения со своими родственниками. Если кто-то из них говорил с ним грубо, он проявлял терпение и первым протягивал руку для примирения. Он был также хорошим врачом-гомеопатом. У него был большой круг постоянных пациентов. Часто случалось, что он возвращался уставшим из своей клиники, и к нему домой неожиданно приезжал какой-то больной, и он сразу же принимал его. Он совершал все обязательные молитвы и регулярно читал молитву Тахаджуд. Несмотря на свою большую занятость, он тем не менее находил возможность помогать своей жене, которая была руководителем женской организации своего квартала. Он был очень добрым отцом и уделял большое внимание воспитанию и обучению детей. У него осталась жена, уважаемая Саида Тахир и 3 сына: Ризван Тахир, 32 лет, Фархан Тахир, 29 лет, Муштаба Тахир, 19 лет, и 2 дочери: Субухи Усман и Азиза Рабаб Тахира. Пусть Всевышний Аллах дарует всем им терпение и мужество и возвысит покойного мученика степенями в раю. Имя второго мученика — уважаемый господин Малик Иджаз Ахмад, сын уважаемого Малика Якуба Ахмада из квартала Рангитаун, Карачи. Он обрел мученическую смерть 4 сентября около 10 часов 45 минут утра. Покойный мученик вместе со своим братом, уважаемым Маликом Разаком, работал на фабрике по пошиву одежды. Они оба выехали на своих мотоциклах на фабрику. Мученик ехал за своим братом на небольшом расстоянии. 2 неизвестных, приблизившись к нему с левой стороны, открыли по нему огонь, и пуля, попав ему в ухо, вышла с противоположной стороны. Он обрел мученическую смерть на месте. Совершившие это нападение скрылись на мотоциклах. Водитель машины, которая ехала за покойным мучеником, рассказал, что совершившие нападение были 2 юношами, и у сидящего за рулем мотоцикла был на голове шлем, а у сидящего за ним стрелявшего была маленькая борода. Ахмадият пришел в семью покойного благодаря его прадеду Мия Ахмаду, который благодаря проповедованию сподвижника Хадрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, уважаемого Чодри Гулама Расула Басра, принес обет верности в период 2-го халифа Обетованного Мессии. Его прадед во время принесения своего обета верности жил в деревне Джора-Калан вблизи города Хушабе. Но по причине противодействия Ахмадияту, по совету уважаемого Чодри Расула Гулама Басры, он переселился в деревню Чак-99 Шумали в районе Саргоды, где вся его семья получила возможность отлично служить общине, и его отец сыграл большую роль в строительстве мечети в деревне. Отцу уважаемого покойного Малику Якубу Ахмаду сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, 90 лет, а его мать умерла. В 1990 году эта семья из Саргады переселилась в Карачи, и они жили у мужа сестры уважаемого мученика Наваза. Муж ее сестры тоже обрел мученическую смерть в сентябре прошлого года. Покойный мученик Малик Иджаз Ахмад был искренним и миролюбивым человеком. Он каждого с радостью встречал, каждого гостя, каждого человека с радостью. Он не хотел разочаровывать ни одного человека. Он с любовью относился не только к своим детям, но и к детям своего брата, которые жили вместе с ним. Он обладал чувством гордости за свою веру.
Когда он слышал о чьей-то мучительской смерти, он очень глубоко переживал это. Он полностью повиновался системе общины. Когда ему поручали какое-то дело, он с радостью совершал его. В прошлом году, после мучительской смерти мужа своей сестры, он неоднократно говорил: «Дай Аллах, чтобы мне тоже была оказана эта честь». Покойному мученику было 36 лет. У него, кроме своего отца, уважаемого Малика Якуба Ахмада, осталась супруга Рашида Иджаз, дочь Махнур Иджаз, Иджах, 12 лет, и два сына, Джават Ахмад, 10 лет, и Мандур Иджаз, 8 лет. Да возвысит Всевышний Аллах степенями в раю покойного и дарует его близким терпение, мужество и силу, и сам станет их защитником и помощником. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر